Жиличева. У ребенка 11 лет, все нормально, но периодически временами то пропадает, то снова такое ощущение, что хочет откашлять мешающую слизь в горле. С чем это может быть связано и что нам попить из ТЭФ? Это, возможно, заболевание щитовидной железы, также это может быть гастрорефлюксом и аллергией. Начните принимать препарат Галит, 1 таблетка 1 раз в день, препарат Аллергонорм и препарат Здоровый желудок. По 1 таблетке 3 раза в день. Можно еще карбонат кальция или цитрат кальция, цитрат лучше. Алина Куковицкая. Спасибо вам огромное за советы. Осенью переболела ковидом. И ваши советы, поддержки и препараты помогли восстановить здоровье. Спустя неделю после выписки из больницы заметила небольшую шишечку сверху на правой ноге между мизинцем и голенью. К хирургу не обращалась. Возможно ли избавиться от этой проблемы эзотерическим методом? Нет, сейчас у нас семинар, который посвящен все-таки не эзотерическим методам. В случае, если у вас липомы на теле, в случае, если есть любые новообразования, какими бы они ни были, я рекомендую использовать любые препараты эмбрио. То есть это может быть эмбриомаскулин, это может быть эмбриокрем, это может быть эмбрионазин, это может быть эмбриоплюс, эмбриофемина. Любые препараты с названием эмбрио. Смазывайте ими, и любые новообразования исчезнут. Понятно?